прямо из Горловки, из э, под милиции, Вот от МВД Украины. Хочу всем обратиться. Уважаемые, вы видите, что сейчас происходит в Годловке. Хочу обратиться прямо, прямым... прямым э, э, извините, я волнуюсь, трошки. Хочу обратиться в город Киев, к властям киевским, которые сейчас находятся и, надеюсь, видят меня хочу сказать, чтобы они отказались от власти ради безопасности и спокойствия Украины. Хочу обратиться к Турчинову, хочу к Яценюку обратиться. Все, кто находится в власти в Киеве, хочу обратиться, чтобы они немедленно отказались от власти и дали возможность провести Донбассу референдум, чтобы мы отделились от Запада, Восток был референдум и Запад отделился от Востока. Хочу обратиться также ко всем каналам, которые транслируют события, происходящие в городе Горловке, а также хочу обратиться ко всем каналам, которые скрывают правду, которые, как я уже говорил, польское телевидение отказало мне. Также хочу обратиться к, я волнуюсь, я Не я... торопись, не торопись, говори как есть. Хочу также обратиться к протестующим, московским захватчикам. Уважаемые, прошу вас, э, что вы творите? Это же город, это ж люди, прошу к вам.

Давай, уроды! давай, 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 да, это, да. Да, да. Да, блядь. Люди не не пусть чешет отсюда да. Пусть чешет отсюда. Не трогайте вы его. А то Московский потом Да. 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 и все на свете. Пусть он чешет отсюда, Отпроводите его, пусть, Да. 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 Да.